Здравствуйте! Сегодня будет снимать «Правда ли я действия» с моими всеми пэтами. С моими. Не, с моими. Ну ладно, это с Ксюшками. Вот, но я за кого играю, это мой. И вот это мой. Да. Да, вот видишь? Да. Вот мы Да. сегодня будем играть в «Правда ли я действия». Мы сейчас будем начинать. Правда ли я действия? Лягушка, правда ли я действия? Правда ли? Ты правда любишь зайчика? Я ничего не слышала. Да? А чего? Правда ли, правда ли? Эх. Правда ли я действия? Правда. Ну нафиг. Правда ли? Ты правда ли любишь котенка? Да, люблю. А я нет. Правда ли я действую? Правда ли? Ты правда ли любишь лягушку? Нет. Нет. Привет. Правда ли я действую? Ты сможешь выпить вино? Могу. Я немножко трезвая. Ну, до свидания. У нас сегодня заканчивается сериал. Пока-пока.